Всем привет, дорогие друзья! Вы на моем канале, это мое первое видео. И в этом видео мы будем играть в игру под названием Метель. Игра Метель очень интересная, мне понравилась. Проходил я ее один раз, и то первую главу. И я уже более-менее так-то знаю, что и как сделать надо. Так что, думаю, те, кто до сих пор еще не научились ее проходить, могут посмотреть это видео, и будет все нормально. И сможете пройти. Простите за звук, может чуть-чуть будут такие звуки. Микрофон просто не такой хороший. Так, вот тут пришел маньяк. Не, все так, я все закрыл, все сделал. Вот. Только единственное, я не умею ввести код от вот этой вот штуки. Не знаю, не получается, я уже все подбирал. И придется нам посмотреть рекламку. Ну, ролик рекламный. Вот. Так что простите за рекламу. Блин, сначала тут надо ввести первый код. Давайте, допустим, 8724. Или 8472. 8472. Все. Делаем вот так вот и смотрим рекламный ролик. Так. Не хочет. Давайте его выключим, перезагрузим. Что он не хочет рекламный ролик посмотреть. Может быть, сейчас посмотрит. Конечно, мне немножечко не нравится, когда маньяк, он очень долго приходит и начинает долго стоять. Вот единственное, что мне не нравится. А так игрушка вообще очень хорошая, обновляется. А то бывает, некоторые игры делают первые части, вторые и забрасывают просто. И вот все хорошо. А тут она обновляется, новые главы добавляются. Так. Выходим. Вот, все. Смотрим рекламный ролик. Так, дверь. Ну, а пока мы проходим, если вам не трудно, можете поставить лайкосик под этим видео. Вам не сложно, мне очень приятно. Рукоятку нашли и лом. Можете также подписаться, потому что видео будут выходить довольно часто. Так, это мы делаем вот так вот и ломаем вот эти скобы. Ставим сюда. Так. Угу. Теперь нам надо открыть вот этот. Так. Все закрыто, да. Закрываем дверь, выключаем. Все, да, все хорошо. Так, мы выиграли отвертку.
Нам понадобится, это очень хорошо. Ну давай, маньяк, быстрее приходи. Давай. Да, мужик, все здесь так, все хорошо. Ох, хорошо. Давай быстрее. Так, все, отвертки мы теперь идем, открываем. Ай. Крышку от унитаза. Оп, опа, остальная часть кирочки. Сейчас мы пойдем поломаем стену. А дальше уже что-то... Я не помню, что делать надо. Ладно, разберемся. Ну. Оп. Быстрее, быстрее, быстрее. Все. Все хорошо. Так, все. Приходи. Так, дальше что? Да, мы, наверное, в этот проход пойдем. И вроде все. Опа, ребят, смотрите, он какой-то ящик несет. Это нам очень понадобится. В нем лежат вроде кусачки или пассатижи. Это, наверное, на решетку на умывальнике. Все так. Фух, все хорошо. Так, да, ребят, кусачки. А, болторез. Так. Тик. Доска и... Все, мы слили. А, тут ничего нету. Так, давайте, что у нас есть тут? Опа, ключ. Точнее, рычаг. Так, ребят, походу все. Выбираться. Больше ничего вроде нету. Так, давайте положим деревяшку. На всякий случай электрик включим. И давай, лифт, быстрей. Быстрее лифт, давай, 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 быстрее лифт. Давай, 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 давай. Быстрей. Мы должны выбраться, давай. Быстрее, да, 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 давай, лифт. Давай. Мы должны выбраться. Давай, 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 он же ломится. Давай, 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 давай. Давай. Ура! Ребят, мы едем! Давай. Давай, давай. Ой, он вышел, ребят. Мы от него уехали, ребят, ура! Мы сделали это. Сам будь проклят. Ребята, мы сбежали от маньяка. Все. Ой, вода. А. Что? Там кто-то плачет. Ой. Да, ребят, мы прошли игру. Фух, было довольно тяжеловато. Но мы все равно прошли. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.